Вот пошел кран, от сильного ветра его мотыляет во все стороны. Я наблюдаю это с ужасом с балкона. Мне кажется, он рухнет в любой момент. Там строится жилой комплекс. Аквамарин, кажется, называется. Я не уверена, но вот такой ветер, что этот кран просто ужас. Что с ним творится? Вот он сам крутится от этого ветра. Все летает кругом. Вот если эта махина рухнет, просто страшно представить. Посмотрите, какое море. Шторм просто жуткий.